Короче, сейчас буду костер жечь. Ну это пока только горит. Чуть не потухло. Самое страшное, главное, лишь бы шифера не было, а тут, блин, реально будет стрелять по-страшному. Не ложи, пока сейчас разгорится. Ага, сидит. Да сейчас реально уже темно. Да нет. Ну, птицы. Да хватит пока. Тут кучка и так большая, она вон. Сгорга. Ух, ёлки. Блять. Блядь, не дай бог опять тут бутылки. Очень уж большой огонь такой. А что, он немного искры вон виднеется. Так, немного потом подгрести, сейчас надо все потухнет немного.
Ух, ёпта. Блять, это шифер, скорее всего. Ух, ёп. Да, это, скорее всего, пиздец, как стрельнул. Сейчас немного вот тут догорает немного, а потом буду его вырубать. Уже камера. Я еще немного буду, как бы, кучку туда грязи, там половина с края не сгоревшие. Да хватит уже больше, не надо. А тут он потом вот как все вот это поту, это грести потом. Все, больше не клади, пускай вот ты. И так он уже темно. А то сейчас вот эти вот, вот это загорятся еще. Это слишком кучек много. Вот прям вот на это. Хорошо. Это вечерком тогда.